Мэнсон, Монте-Карло. Блин, может мы в Монте-Карло поедем? Бас. У тебя, блядь, линия, где написано бас. Что ты едешь посередине. Вместе с велосипедистами твое место. Ницца. Кто бы мог подумать, что я когда-то побываю в Ницце. Даже проездом. Ну, тоже такой город. Не как Монако, нету таких извилистых дорог. Ну, или, по крайней мере, не так много. Но такие же шикарные дома. Густая застройка. Куча магазинов. Море, яхты и т.д. и т.п. Короче, в принципе, суть та же самая. Но расположение другое. Красивые улочки, как нам показать вам? Так, ну пойдем сразу к яхтам, к воде. Ну и видок там просто прикольный. Горы и море сочетание прям отличное. Блин, и вода, вот прям отсюда смотришь, она такая не бирюзовая, а вот именно голубая, что ли. Они, может, туда подмешивают красители. Но это вряд ли. Так, с географией, по-моему, у меня 4 была, но это было так давно, что я вполне себе могу путать вещи или забывать. И мы находимся в Италии. На Средиземном море, правильно? Мне кажется, да. Ой-ой, велосипедисты. Нарушаю все подряд, все правила. Да, миленько, миленько тут. Лодочки качаются на волнах, летают самолеты. Люди сидят в ресторанчиках. Не знаю, это чисто туристы или местные тоже, как у них тут принято. Красота! О, нифига, там огромная рыба. Ой, их там много.
Вот такая вот тут инсталляция стоит. Интересная. Я смотрю, вообще тут люди любят абстракции. Там, где мы как он там? Блин, я постоянно забываю эти названия, какие-то они все одинаковые. Макао, блин, Марокко, блин, кто он там? Марракеш, блин. Где мы только что были? Монако. Вот. Мы тоже там были в порту, короче, я зашел в туалет, и таблички мужчины, женщины тоже, блин, как-то абстрактно нарисованы. Я сначала вообще не понял, что к чему. Но, видимо, тут очень много такого. Я думаю, тут даже куча музеев какого-нибудь современного искусства. Ну, это чисто мои домыслы, конечно. Чтобы это понять, нужно побольше походить. Так, ну а мы делаем просто кружок сейчас вокруг квартальчика и возвращаемся к машине и двигаем дальше. Цены в Ницце, конечно, переплюнули всех просто. При том, что бухло стоит дешево. А, блин, даже сэндвичи вообще начинаются со скидкой от 70 гривен. Ну, у нас, в принципе, тоже где-то так они стоят даже в Белгороде. Но это со скидкой. То есть без скидки от 80-90 вообще только в путь.
Что, нам куда? Прямо? Да. На следующем перекрестке налево. Все смотрели фильм «Такси». Так вот, мы в Марселе, как раз в том городе, где снимали этот фильм, в котором якобы происходят все эти события. Правда, как всегда, ни парковок, ничего нету. Мы тут кружили, петляли, в итоге в какой-то низине остановились. Я вижу опять причал. Получается, мы во Франции, чисто тур по причалам. Ладно, причал довольно вроде красивый должен быть. Вот. Но сверху вниз на город или как-то так мы не посмотрим. Но хотя бы частично. Надо это по-быстрому сделать и двигать дальше. А то уже что-то подзадолбался. А ехать еще часа 2, наверное, если не больше. Очень много тут яхт. Еще больше, чем, в прошлых местах. Раз в 10. Прям куча. Ну, как будто лес. Просто лес мачт. Даже непонятно. По-моему, тут даже воды не видно. Можно пройтись по этим лодкам на другой берег. Было бы интересно, кстати, попробовать. Любят люди, видите, плавать в воду. Из этих мачт ничего не видно. Выглядит, как будто бы сгоревший лес. Одни пеньки, одни стволы деревьев торчат, никаких листьев. Здесь нам магнитик быстро нашелся, в отличие от Ниццы, где вообще ничего не было для туристов, никаких маленьких приколов. И в том другом городе, стой, который я постоянно забываю, Монако, вот. И Сан-Ремо, да? Сан-Ремо? А, ну да, и в Сан-Ремо мы не нашли. Но мы были просто совсем ночью, может оно и есть. Там просто было все закрыто и, соответственно, не судьба.
Небольшой обзор места, где мы остановились. Сейчас стою на балконе. Ну, тут все загорожено деревьями, не видно. Рядом прям проезжая часть, постоянно ездят машины. Просторная такая комнатка с достаточно большой кроватью, шкафом. Все сделано под такой стиль какой-то, не знаю, деревенский, французской деревни. Сам дом большой, двухэтажный. Мы, получается, снимаем только эту комнату. На втором этаже есть туалет и ванная, но только с холодной водой. На первом этаже есть душ с горячей и туалет. Огромная кухня, холодильники, микроволновки. Короче, есть все, что нужно. Аленка в восторге от старины. Ну, я почему-то сомневаюсь, что это прям очень старинное. Хотя, да, выглядит как такая амбарная утварь. Люстра вот такая. Возможно, когда-то это была... Ну да, это масляная лампа. Интересно. И действительно, получается, это все очень старая тема. Не средневековая, конечно, но все равно прикольно. Ладно, мы сейчас сделаем кофе, попьем, да, выдвигаемся. Уже где-то 10:30, пора выписываться. Ну, есть, конечно, большой минус, это шум. Тут нету пластиковых окон, все тоненькое, стекла обычные. И очень шумит трасса. Если ночью не сильно как бы машины ездят, то и хорошо. То с утра просто вот, я думаю, вы слышите, вот это вот начинается. И даже на втором этаже я, когда в туалете сидел, ты все равно все это дело слышишь. Я думаю, тут вообще в каждой комнате все это слышно. Ну, в нашем случае не страшно, потому что я пришел и вырубился просто как мертвый. Но если постоянно жить, то нужно будет что-то с этим, конечно, решать. Ладно, все, погнали. Такой вот дворик. Машины паркуются. Ну, одной нету, значит, хозяин уехал. Судя по всему, на работу или что-то. Отворяй ворота. Да, днем тут вообще прям трасса федерального значения. Очень много машин ездит. Ночью нифига такого не было. Возле дома парковаться нельзя, потому что тут, ну как, можно, просто тут летают всякие велосипедисты и мопедисты, и хозяин квартиры говорит, что он как-то поставил и ему разбили машину. Но вот напротив есть стоянка от каких-то магазинов, в общем, там можно на ночь оставаться, да и на день, судя по всему. Вон там наш жучок стоит. В общем, спали мы сегодня по-царски. Я даже проснулся там утром и просто лежал, наслаждался моментом. Так что, надеюсь, это зачтется мне в настроение сегодня. Раз я такой выспавшийся, значит, можно будет долго ехать, долго и быстро, и весело. Немного подсниму место, где мы вообще были. Так, зеленый. Особо ничего не видно, все за заборами. Ночью вообще казалось, что это какая-то промзона. Но вроде бы все довольно миленько тут. Коттеджики всякие стоят. Вот это я думал госпиталь какой-то, типа больница. Но ночью она была закрыта, это единственная причина, по которой я все-таки решил, что это нифига не больница. Нет, больничка, там какие-то эти... Ну это частные, судя Да. по всему, анализы, и то не факт, что оно работает, потому что не видно там ни людей. Горят лампочки. Ну свет горит. Так, хватит меня перебивать. Я рассказываю свою историю. Вот тот дом, в котором мы были. Блин, он, конечно, еще больше, чем казался изнутри. Ну тут что-то, я не знаю, с машинами, судя по всему, связано, или со страхованием. Ладно, все, выдвигаемся.
Вивьен, блядь. Стой. Остановились в небольшом городке, чтобы перекусить. Взяли в супермаркете какие-то макароны или что-то такое непонятное. Сейчас посмотрим, разберем это все дело. Также хотим чуть-чуть вот буквально пройтись, просто чтобы найти место в теньке более-менее красивое, чтобы там как раз посидеть, попикниковать. А тут кто-то себе решил просто нарисовать дом. Блин, можно было бы так реально. Остались бы тут на недельку до 2-го. Google говорит, что оживленное место где-то справа. А зачем нам оживленное место? Нам нужно самое высокое место. Я думаю, что там вот этот замок, который мы видели. Ага. Ну да, издалека было видно какое-то возвышающееся внушительное здание, интересное. Было бы неплохо к нему выйти, раз уж мы тут гуляем. Не, ну пальмы вообще решают. С пальмами как-то все реально начинает выглядеть как на курорте. Не в Белокурихе, конечно, но тоже хорошо. Туда? Google опять нас водит кругами. Все так выглядит, как будто бы декорация к фильму. Ну, лично мне не нравится, когда нету зелени. Вот когда вот так все закатывают в бетон, это же жесть. Оно все нагревается, потом оно все испаряется. Это же абсолютно никак не способствует никакому комфорту. Плюс, кстати, листья деревьев работают как шумоизоляция. Так, кажется, подходим к какой-то часовне. Дорожки узкие, проходить неудобно. Кажется, это полицейский участок. Хорошо устроились. Дорожки для пешеходов прям специально сделаны, такие узенькие.
со знаками. О, вот, вот куда мы идем. Куда-то туда. Получается дождевая вода, которая стекает по трубам с крыши. Вся вот сюда, на вот эти мелкие дорожки. Не знаю, как зимой замерзает, она не замерзает. Но такое себе, короче. О, какая аптека. Так, а это здание, к которому мы шли, прям целиком захватить не получится. Оно очень высокое. И тут очень мало места. А мы сейчас сядем прямо под этим зданием на лавочке и перекусим. Красота. Ну вот где-то здесь и сядем. На карте пишут, что это университет. Ну в этом здании сейчас какой-то колледж. А вокруг обойти нельзя. Так что в принципе... Когда-то было здесь что-то связанное с религией, потому что на витражах нарисованы какие-то святые, что-то такое. Но сейчас используют под колледж. Где оно там? Ну, вроде как должно быть видно. О, мусорки прикольные. Ладно, будем жрать. Обойдем вокруг, посмотрим. Ой, тут еще одно здание прикольное. Блин, вот опять просто вот. Мы даже не смотрели ни на карту, ничего. Мы не планировали. Мы просто видим пустая парковка. Решили остановиться, покушать. И до сих пор никак не можем покушать. Ну, ходим тут, рассматриваем все. Тут можно положить 1 евро, взять свечку и поставить. Ну, судя по всему, это не университет. На карте просто написано колледж. Мы подумали, что это какой-то колледж или что-то подобное. Но нет. Действующая церковь.
Блин, ну теперь точно пришло время поесть. Сейчас покажем, что будем есть. Просто в супермаркете продают такие вот наборы, как вок. Только что-то французское. Там макароны с сыром и, ну, в общем, карбонара. Из чего там карбонара состоит? Вот из этого всего. Просто коробочки такие продаются. Плюс мы взяли по скидке. Ну-ка, покажи. Так что 2 коробки обошлось нам что-то типа 3,20 или что-то такое. Все это дело надо взболтать, переболтать, чтобы оно там перемешалось с соусом. Погоди, а мы 2 карбонары взяли? Нет, разные. В общем, одна карбонара, а второе было болоньезе. Ну, прям вообще по-французски все. И вместе такое, по-итальянски. Ну, я не знаток. Извиняйте, я могу говорить вообще всякую дичь. Почти в конце нашего путешествия, да, ты сделал эту ремарку наконец-то. Подошла какая-то футбольная команда. Не знаю, что они делают. Раздали форму, переодеваются. Интересно, интересно. Не будем ждать и смотреть, что эти ребята собираются делать. Вряд ли они будут прямо тут в центре играть в футбол. Может, пофоткаются или что-то такое. Потому что они вроде как пришли по форме и одели другую, новую форму. Непонятно, короче. Мы идем искать машину. Это значит, что мы еще сейчас часа на 1,5 тут, блин, в лабиринтах запутаемся по нашей любимой классической схеме. We're up all night to get lucky together. We're up all night to get lucky together. We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get lucky.